Приветствую, мои дорогие подписчики, гости канала. Вы на канале Таро Дома. Меня зовут Александра, и у меня для вас прогноз на 7 июля. Это у нас четверг. Смотрим с вами все знаки зодиака. Начинаем с Овнов. Овны у нас первые. Смотрим, что произойдет у Овнов в четверг 7 июля. Покажите мне, пожалуйста. Овны 7 июля. 7 июля. Так, поехали, смотрим, Овны. Что вам этот день приготовил? Сейчас посмотрим. Исполнение желания, первое событие. Прекрасно, да? Прибыль, финансовые поступления, тоже хорошо. Так, ну я ничего больше не видела. Сейчас еще проверяем с вами периметр. По периметру сразу вижу ножницы. Решится какой-то вопрос, какое-то дело. Любовь. Все хорошо будет в личной жизни. Ну, у вас прям красота, а не расклад. Смотрите, в личной жизни все прекрасно, с финансами все прекрасно, поступления в делах замечательно, все решается, еще исполняется желание. Ну, просто не день, а сказка. Овны. Благодарю за внимание, перехожу дальше к Тельцам. Так, Тельцы. Ой. Смотрим, что у Тельцов. 7 июля. Четверг. События для Тельцов. Покажите мне. Ключик. Все в ваших руках в этот день, да, то есть вы все можете. Для вас нет никаких сложностей, да, и нет никаких преград. Время. Нужно будет следить за временем. Замочек, откроется какая-то тайна, какая-то информация, да, благодаря ключику. Видите, ключ открывает замок. Или еще замок иногда показывает, что-то закрыто, да, от нас. Закрыто, спрятано, то есть и ключ показывает, что все для вас откроется в этот день. Все преграды будут сняты. Хорошие новости. Часы еще могут показывать, время пришло, да, то есть время пришло открыть, узнать какую-то тайну, да, то есть или время пришло открыться этим дверям, вот так еще может быть. И все хорошо будет в личной жизни. Любовь. 2 сердца. Горячая любовь даже. Еще и прибыль. Финансовые поступления. Так, смотрите, значит, что получается.
Любовь, да, то есть все хорошо в личной жизни, все хорошо с финансами, поступления будут. Для вас очень важный день, да, в который у вас будет все получаться, удаваться, все в ваших руках. Откроются какие-то тайные информации. Время. Ну, на всякий случай следите за временем, но я думаю, что в вашем случае, скорее всего, тут показывает, что вот время пришло открыться этой информации, и вы получите хорошие новости. Вот такой замечательный день, Тельцы, будет в четверг. Благодарю за внимание и перехожу дальше к Близнецам. Близнецы. Седьмое июля, четверг. События дня для Близнецов. Покажите мне. События дня для Близнецов. У вас выпадает первое событие — череп. Череп показывает болезненное состояние, да, когда мы себя плохо чувствуем, или показывает еще, когда мы занимаемся своим здоровьем, да, то есть посещаем там поликлинику, лабораторию, стоматологию, какое-то медучреждение. В общем, будете уделять внимание здоровью. События в месяце. Может быть, вы каждый месяц, да, вот занимаетесь, не знаю, посещаете какого-то мастера, да, какого-то врача раз в месяц ходите, как вариант. Массажиста. В общем, что-то каждый месяц вы делаете, связанным с вашим здоровьем. Приглашение. Вас куда-то могут пригласить. Змея. Ну, змея — это неприятный человек, да, какой-то вот человек, который может как-то съязвить, что-то колкое сказать такое. Поэтому вот будьте готовы, что вы будете встретитесь с такой змеей. Кстати, змея может иногда показывать врача. Змея у нас ассоциируется с медициной, да, всегда. Поэтому вот, может быть, это какой-то просто медработник, как вариант, да. То есть, если никто вас в этот день не обидит, то тогда это, скорее всего, медработник. Победа. Какая-то тайная встреча. Может быть, у вас. Интимная связь. И здесь нет совпадения. Значит, смотрите, что получается. Получается что-то связанное со здоровьем, какое-то событие. Событие, которое повторяется каждый месяц. Интимная связь. Ну, если не актуальна интимная связь, тогда это может быть, да, желание полежать, да, то есть если вот, например, плохо со здоровьем, то хочется полежать в кроватке, да, и ничего не делать. Приглашение вы получаете, у вас может быть какая-то победа, какой-то результат в этот день, до достижения, когда мы приходим к цели. Тайная встреча и общение вот с человеком-змеей еще будет. Вот такие события, Близнецы, у вас на 7 июля. Благодарю за внимание. И переходим мы к ракам. С вами будем смотреть сейчас, что у раков. Раки. 7 июля. 7 июля, четверг. Четверг, события дня для раков. Покажите мне, пожалуйста, что у них будет происходить в этот день. Какие события будут.
7 июля, четверг. Может быть какое-то нерешенное дело у вас в этот день, которое тянется давненько уже, да, то есть вы никак с ним не разберетесь. Отличное настроение будет, да, вот несмотря на то, что какое-то дело не решается, но настроение вам это не портит. Застолье нельзя, уже радость сложилась. Прибыль, поступления финансовые. У кого-то может быть нерешенный вопрос, связанный с финансами, может вместе проиграться. Свидание нельзя. Интимная связь. Так, и проверяем с вами вертикали, горизонтали. Вертикали не вижу совпадений, горизонтали. Ага, смотрите, вот еще конфликт был. Пропустила конфликт. Серьезный конфликт, причем по мечам. Угу. И после этого конфликта мы чувствуем, ну вы, да, чувствуете себя, может быть, очень разбитыми, да, то есть череп часто показывает усталость, плохое самочувствие, какую-то выжатость такую вот. Может быть, это будет после конфликта. Угу. И здесь нет. Значит, смотрите, что получается. Показывает, что есть какой-то нерешенный вопрос. Затем у вас отличное настроение, у вас финансовые поступления. Потом вот, да, как-то событий днем, скорее всего, будет немного, а вечером произойдет конфликт. Конфликт, который приведет вас к состоянию, да, ухудшения здоровья, может быть, не знаю, там упадка настроения, упадка сил, да, то есть, возможно, кровать проигрывается не как интимная связь, а как желание полежать, отдохнуть, да, то есть прийти в себя после вот этого конфликта. Так тоже может быть. Так что вот смотрите, раки, да, то есть вот этого можно избежать вечером. Постараться вот не поругаться с кем-то. А так, смотрите, настроение есть, деньги тоже приходят, да, то есть вроде как начало дня неплохое. Благодарю за внимание и перехожу к левушкам. Так, львы. Смотрим, что у вас. 13, 7 июля. 7 июля. Вот если я сказала 13, что-то может 13 произойти. 7 июля. 7 июля. Четверг. События для львов. Смотрим. Детки, цыпленок выпадает. То есть первое событие показывает, что какое-то будет мероприятие, связанное с детьми. Отличные новости вы получите в этот день, радостные. Скользкое дело. Будьте осторожны. Может быть какое-то предложение, и оно будет как бы обманом. Да? То есть рыба всегда показывает, что вас постараются обмануть, заманить в какую-то ловушку. Ожидание. Документ нельзя.
Якорь. Якорь показывает, что вы либо что-то заканчиваете, доделываете в этот день, да, когда мы ставим точку, либо якорь — это бросаем якорь и где-то проводим много времени. Может и так быть. Ожидание. Возможно, придется долго ждать, да, то есть по якорю. Я вам потом расскажу немножко про ожидания. Я когда карты мешала, кто смотрит не сначала, а без перемешки, да, я там потом нюанс расскажу. Так, смотрим, что у нас по горизонтали, вертикали. Сначала здесь нет. Тайная встреча еще какая-то есть, понимаете? Вот смотрите. Тайная встреча, скользкое дело. Вот это когда все происходит, да, с какими-то тайнами. Вот это вот может быть плохо закончится. Поэтому все тайны, да, то есть перепроверяйте. В этот день ни в коем случае тайно никуда не идите. Если вы куда-то идете, предупреждайте кого-то, что вы куда-то идете. Ничего не делайте в тайне. Потому что тут вот рыба говорит, что хорошо это не закончится. Корону нельзя. И поездка еще может быть. Дорога. Так, значит, у вас получается в этот день. Первое. Что-то будет связано с детьми с утра. Да, то есть нужно куда-то детей отвезти, привезти, забрать. Не знаю, там, может быть, сходить в больницу. Могут быть не ваши дети. Да, то есть это могут быть там племянники, крестники, ученики, дети друзей. То есть просто вот ребенок. Да, то есть цыпленок мне показывает ребенок, и вы что-то с этим ребенком будете делать. Получение новостей будет хороших. Затем показывает, что, возможно, будет какое-то заманчивое предложение, от которого нужно будет отказаться, потому что это будет обманом. Да, то есть вас попытаются в ловушку в какую-то заманить. Ожидание выпадает. Ожидание по якорю придется долго ждать. Я когда начинала тасовать карты, да, вот я ставлю тайм-коды, многие смотрят уже с расклада, а иногда события еще у меня показывают уже в тасовке, я вижу какие-то события. И у меня выскочило слово 13, да, вот почему-то сказала 13. Поэтому ожидание, возможно, вам придется ждать, да, например, до 13 числа или там 13 дней. Вот что-то будет связано с 13 еще в этот день. Вот если у меня такие, да, вырываются иногда, или знаки зодиака, или какие-то числа, то есть это всегда не случайно, это вот к чему-то это происходит. Поэтому вот что-то может быть еще связано с числом 13. Скользкое дело. Вот обратите внимание на число 13. 13 билет, 13 номер дома, 13, не знаю, там вагон, любое какое-то вот 13 кабинет. Вот обратите внимание на это. Если вам надо будет куда-то что-то делать в тайне, да, и вас будут во что-то втягивать, может быть, это как-то будет связано с этим числом. Или ожидание, вот карта показывает, что, возможно, придется ждать до 13 числа, или до 13, до часу дня, да, вот как вариант. И еще дорога выпадает в этот день, поездка, дорога. В общем, смотрите, для вас предупреждение, скользкое дело и тайная встреча. Обратить на это особое внимание. Благодарю вас за внимание и интерес. Перехожу я дальше к девам. Девы, смотрим, что у вас. 7 июля, четверг. События для дев. Покажите мне, пожалуйста. События для дев. Ожидание. Сразу первым выпало. Вам придется подождать кого-то или что-то с утра. Рыба. Скользкое дело. Заманчивое какое-то предложение поступит. Якорь.
события в месяце. То есть это какое-то событие, которое повторяется каждый месяц с вами. Якорь показывает фиксацию. Змея, встреча со змеей. Ну, человеком, да, то есть такой с длинным ядовитым языком человек. Подарок. Презентик, подарок. Так, и смотрим с вами горизонтали, вертикали. Горизонтали нет. Ну, вертикали тоже я не увидела совпадений. У вас, получается, в этот день будет какое-то ожидание с утра. Затем вас попытаются втянуть в какую-то махинацию, схему по рыбе. Да, поэтому будьте осторожны, внимательны. Да, чтобы вы там не попались на удочку чью-то. Якорь показывает, будет фиксация, вы где-то остановитесь, да, то есть зафиксируетесь. Возможно, вторую половину дня вот проведете где-то в одном месте. Часто якорь показывает, заякорились где-то. Событие, которое повторяется каждый месяц, будет в этот день. Встреча со змеей. Человек может обидеть, да, что-то съязвить, сказать такое, знаете, очень неприятное. То есть может так проиграться. И презент-подарок еще. Вот такие события, девы, для вас на четверг. Благодарю вас за внимание. И дальше я перехожу к весам. Знаки от весов до рыбок будут во второй части. Ссылочка на вторую часть под этим видео в описании есть. Нажимайте, переходите, и мы с вами встретимся во второй части. Еще как вариант, если вы не знаете, как найти, вы можете мне оставить запрос в комментарии. Да, то есть написать, что мне нужна ссылочка на вторую часть. Я вам комментарий оставлю, если вы не можете найти по какой-то причине ее под видео. Так что до встречи во второй части.